Здравствуйте, уважаемые гости! Рада приветствовать вас на своем канале. Хочу сегодня сделать для вас расклад. Расклад будет у нас на тему «Огонь. Возмездие для предателей». Я сейчас посмотрю, кто ко мне пришел, гостей моего канала, кто будет смотреть. Расклад я буду делать для светлых, чистых людей, предателям и сатанистам я расклад делать не буду. Давайте смотреть, кто к нам пришел. Человек справедливый. Человек, который разрешает все ситуации через суд. Возможно, человек работает в органах справедливости. Может быть, судья, юрист, юрисконсульт, адвокат, прокурор. Человек зарабатывает на этом деньги. Вот. Человек работает в системе справедливости. Человек находится в паре. Занимается неким творчеством, которое приносит ему удовольствие. Человек очень любит это творчество, очень любит эту работу. Человек счастливчик. Женщина меня смотрит. Женщина наполненная, женщина в паре находится. Находится в паре. Парный союз, союз по судьбе. Королева монет, мы вас оставляем. Если кто-то узнал себя, смотрим дальше. Я, возможно, оставлю тайм-код в описании под видео, чтобы вы могли быстренько перейти на свой вариант. Вот она, королева. Кто ко мне еще пришел? Светлый, чистый человек. Покажись. Кто пришел ко мне еще? Ко мне пришли люди. Сейчас. Пришли люди. Человечек — подарок судьбы для остальных. Королева чаш. Пришел император. Пришел человек, возможно, в паре находится, возможно, верующий человек, возможно, человек, работающий в духовности, как-то с духовностью связан. Может, в церкви работаете. Ко мне пришла императрица. А давайте расшифруем, посмотрим каждого. Мне интересно увидеть гостей моего канала. Так, туз монет. Это кто? Человечек — подарок судьбы. Человек наполненный. Так. Человек юный. Человек обучается в неком обществе. Человек очень любознательный. Кто еще?
Человек, который пострадал от разрушений короля монет, от некого мужчины. Этот мужчина вел себя по отношению с вами агрессивно, вступал с вами в некую борьбу за финансы. А вы мне не мужчину покажите, который нападал на моего гостя, а самого гостя. Кто это? Кто это? Мой гость — это человек, который находился в семье, либо в отношениях, но пришлось попрощаться с этими отношениями, и теперь вы хозяин или хозяйка своей судьбы. Очень находитесь в одиночестве, но очень старайтесь найти пару. Очень работаете над тем, чтобы найти пару. Пару желаете найти правильную. Все взвешиваете. Взвешиваете все за и против. Но это безрезультатно. Ничего не получается у вас. Очень переживаете по этому поводу, а хочется продвижения вперед. Хочется семьи, хочется страсти, хочется какого-то совместного быта, а ничего не получается. У меня так и не показали, что это за человечек. А это положительный человек? Ну, в принципе, если вы наполнены туз монет. Ладно, посмотрим. Положительный человек меня смотрит. Положительный человек. В болезнях находитесь. Ранг. Находитесь в болезненной ситуации некой, ситуации, которая заставляет вас переживать. В вашей жизни есть женщина. Женщина, которая, возможно, подколдовывает на вас. Вы стараетесь отправить бумеранг и вернуть свое счастье, свое благополучие. Хорошо, давайте вас оставим. Сигнификацию я... Где там моя? Вот. Паж чаш. Юный человек. Юный человек, возможно, студент. Вы где-то, возможно, обучаетесь в какой-то группе людей. Вот, вас оставлю. Если вы себя узнали, смотрите дальше. Так, кто ко мне пришел? Королева чаш. Кто такая? Кто такая королева чаш? Нуждаетесь в помощи высших сил. Или просите помощи высших сил. Чему-то обучаетесь. Желаете себе найти работу полегче, чтобы ничего не делать, но чтобы зарабатывать хорошие деньги. А это положительный персонаж или отрицательный? Покажите. Взвешивайте все за и против по поводу работы, но ничего не получается. Чему-то пытаетесь обучиться.
Мужчина. Что мужчина? Находитесь в терках с неким мужчиной. Мужчина агрессивно настроен по поводу вас. А вы положительный человек или отрицательный? Королева, сейчас расскажи о себе. Тяжело. В разрушениях находитесь. Тяжко трудитесь. Тяжело очень зарабатываете деньги, потому что получаете бумеранги. А за что бумеранги? За то, что исполняли свои мечты в тайне за счет других людей. Вот и попалась. Крыска у нас одна. Мы вас рассматривать не будем. Император. Кто такой император? Покажись. Покажись, император. Император, покажись. Маг. Выскочка, что ли, тот? Он говорит, я сильный маг. Я люблю управлять, я люблю, чтобы около меня крутились много людей, чтобы много женщин. Я очень справедливый, я хочу благополучия. Хочу благополучия, семьи и взываю к высшему суду, чтобы они мне дали. Они мне не дают. А я хочу, чтобы дали. Я учусь. Я обращаюсь к высшим силам. Я работаю. Покажись. А ничего не получается. А я хочу собирать плоды свои, которые я заслужил. Я хочу отношений, а нахожусь в рабском положении и очень сильно агрессирую. А хочется продвижения вперед. Но я болею. А я много работаю, много тружусь. Много сил вкладываю. Много страсти, много сил вкладываю в свою работу. А правосудие не наступает. Я хочу исполнить свои мечты за счет другой семьи. Здравствуйте, император Выскочка. Вы помните, у вас на моем канале штраф. Сколько минут вы посмотрели мой расклад, столько штрафа и заплатили. Так, первосвященник. Кто это? Первосвященник. Кто? Кто это такой пришел ко мне? А тут ко мне пришел дух какого-то умершего человека от высших сил. Какой-то мужчина. Мужчина молодой. При жизни был очень красивым, очень популярным среди женщин. Женщины обращали на него внимание. Военным был. А чего ты пришел?
А он говорит, я люблю, вот меня сейчас смотрит вот кто-то из подписчиков, из моих, какая-то ведущая женщина, вот я ее люблю, я к ней пришел. Я хочу дать себе какую-то подсказку по поводу работы. Хочу подсказать что-то по поводу работы. Хочу тебя чему-то научить. Ты чего-то не знаешь, хочу тебя чему-то научить и хочу исполнить твою мечту. У тебя есть какая-то мечта? Я вот когда жил, я знал, что у тебя есть какая-то мечта. Вот я пришел, чтобы помочь исполнить тебе твою мечту. Вот такой вот интересный у нас. Первого священника. Так, давайте оставим. Очень интересно. Императрица. Кто такая? Кто такая императрица? Императрица. Кто такая? Бешеная баба, очень бешеная. Говорит, я тут главная. Я сейчас всех порубаю. Я тут пришла на твой канал, чтобы уничтожить всех вокруг. Потому что меня не выбрал какой-то мужик. Какое тут правосудие правишь? Да я вас всех порубаю, говорит. Про какое ты тут счастье рассказываешь? Нету мужика, нету счастья. Счастье в деньгах, говорит. Деньги можно заработать только при помощи магии, при помощи мужика. Что ты тут собираешь мне? Какие высшие силы? Тут мужик ко мне не едет. Мужик со мной дерется. О чем ты вообще говоришь? Помоги мне моего любовника вернуть. Ой, императрица, я не буду на тебя время свое тратить. Разбирайся ты сама со своим любовником. Так, сегодня у меня будет 3 варианта. Рассмешила меня императрица. Это очередная колдушка какая-то ненормальная. Так. А давайте что-то не зажгем свечу сегодня свою. Сейчас. Свечку. Немножко очистим карты. Очистим карты. От колдушек, которые ходят у меня по каналу, агрессируют и грозятся все покрасть. У меня и у моих подписчиков, светлых, добрых людей. Так. С кого мы начнем? Давайте переверну. Вот так рандомненько, очень интересно выберем. Я хочу вот этого. Королева монет. Я вас поставлю около домика, около моей лягушечки. Знаете, какую я тенденцию заметила? Когда я поставила лягушку,
у меня в комментариях начали очень хорошо проявляться не очень добропорядочные люди. Поэтому эта лягушечка будет талисманом нашего канала. Даже не хочется ее убирать, такая пузатенькая. Так. Королева монет. Так, вы себя видите, буду делать для вас расклад. Кто ваш предатель? Кто ваш предатель? Предатель королевы монет. Покажись. Предатель — это мужчина. Возможно, ваш муж. Возможно, ваш начальник. Мужчина, от которого зависело ваше финансовое положение. Он разрушил весь ваш мир и оставил вас одну в нужде. И этот мужчина считает то, что он все сделал правильно, по правосудию. Вы очень долго переживали, очень долго плакали, очень долго эмоционировали, взывали к высшим силам. Вы не понимали, что происходит. Так, мужчина все-таки какой-то либо бывший ваш муж, либо бывший ваш партнер какой-то. Вы не понимали, почему вы человека любите, а он агрессирует, нападает на вас и пытается у вас что-то отнять. Вы не понимаете, почему вы и так отдаете этому человеку свою любовь, а он агрессирует на вас и пытается у вас отнять все. Вы долго ломали себе голову, не понимали, эмоционировали и плакали. Потом этот мужчина вообще он либо обратился к магу-колдуну, либо начал сам колдовать. Нападать на вас, и войнушка у вас была чуть ли не до смерти. Сейчас полетели бумеранги. Так, все. Кто узнал своего врага, давайте смотреть. Костер, возмездие для предателя. Что будет предателю королевы монет? Какие бумеранги готовила Вселенная для предателя королевы монет? Видно? Вся работа, за которую он бы не брался, приведет его в лабиринт, потому что мозг его затуманен. Этот человек находится под мороками. На любую работу, на которую бы он не устроился, его оттуда будут гнать помелом. Потому что он хотел деньги зарабатывать налегке, либо обращаясь, либо самостоятельно подколдовывая. Подколдовывая на все сферы жизни, на много сфер жизни, вот на все. Королевы монет. Также это говорит, что
Вот он собирал шабаш и подколдовывал на вас, а потом просматривал на картах, как легла его работа. Вот эта вот ситуация закрывается. Пытался сделать вас легкой добычей, вплести в некий треугольник и посадить в сеть. Вел себя агрессивно. Нападал на вас как воин. Вышли высшие силы, и вышел сам дьявол, и говорит, что этот мужчина очень похотливый был. И когда он гулял с женщинами, он любил доводить дела до конца. Так вот здесь, в этой ситуации, он доигрался. И кончит он плохо. Дальше. Есть еще что сказать? Сейчас этот мужчина находится в заточении у дьявола. Но дьявол настолько запудрил ему мозги, что он на самом деле думает, что через свои поступки, которые он совершает, он как-то возвысится, пойдет через тернии к звездам. Ему кажется, что если он будет иметь много половых связей, он будет как-то востребован среди общества. Он думает, что если он будет иметь много связей на стороне, он найдет любимую женщину. Или любимая женщина сама найдет его. Он думал, что он имеет право обманывать женщин, то есть находиться с одной женщиной в отношениях, но втайне бегать в некое общество других женщин, скрываться под масками, говорить, что якобы у меня нету никаких отношений, я свободен. Он думал, что он имеет на это право. Здесь мне рассказывают о том, что он распускал слухи. Про солнышко, про некое солнце, про вас. Распускал слухи про ваше сокровище, вот то, что вам нужно. И что это, добро и зло? Собирал людей, чтобы с вами повоевать. То есть как-то воздействовал на этих людей, занимался подстрекательством. То есть подчинял этих людей, чтобы они воевали против вас. Для того, чтобы они помогли ему отобрать у вас ключи, которые вы имеете, и посадить вас на якорь, то есть остановить все сферы вашей жизни. За это и получает бумеранг.
в виде тяжести, в виде тяжелой жизни. А так хочется освободиться. Человек, ваш враг, очень алчный. Хочется очень сильно освободиться, хочется быть счастливым, а не получается. Как тяжким грузом легло по справедливости. За чернокнижные работы, за то, что возомнился императором. Вот. На этом наш вариант окончен. Вот. Письмо закончено для королевы монет. Королева монет, если вам понравился мой раскладик, если с вами срезонировало, дайте мне, пожалуйста, обратный ответ в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я вас убираю. Теперь кого мы будем смотреть? Хочу вот этого человечка. Паш чаш. Молодой человек. Молодой человек. Какой-то. Давайте посмотрим, кто ваш враг. Кто ваш враг? Кто ваш предатель? Кто ваш предатель? Ваш предатель некий незрелый мужчина, очень любвеобильный, очень любящий женщин, очень любящий женское общество. Человек жезловый, может гордится своим мужским достоинством, считает себя сильным, но на самом деле человек очень мутный. Очень загонов много в башке, каких-то тараканов, очень черных, непонятных тараканов. И какую-то мутную работу делает. Делает какую-то мутную тайную работу, направленную на уничтожение. На уничтожение даров, которые ваша семья заработала честным трудом. Этот мужчина будто составляет план. Какой-то план по завоеванию этих вот даров. Очень наблюдает за вами. Он считает вас одиночкой, человеком-одиночкой. Вы очень любите проводить время в одиночестве. Он считает вас очень агрессивной женщиной, даже побаивается немного. Но он вас выделяет как-то, отделяет, обособляет от других женщин, от других людей. Ему интересно за вами наблюдать, какие-то мутные, непонятные игры ведет с вами. Обращается к каким-то своим богам или высшим силам для того, чтобы уничтожить вас. Вот, работает на уничтожение всех сфер вашей жизни. Из-за зависти и алчности своей желает вам и вашей семье постоянных трауров каких-то. Он бы тогда чувствовал себя намного лучше. Он бы тогда устроил какую-то пирушку,
взял все деньги, которые собирал 125 лет, и пошел бы тратить в каком-то коллективе своих друзей. Тогда бы, если бы, допустим, вы сыграли в ящик, либо ваши родственники, какие-то близкие, любимые люди, он бы тогда отпраздновал и чувствовал бы себя императором. Вот такой вот поганец паршивый у вас предатель. А давайте посмотрим, огонь возмездия для этого предателя будет или нет. Огонь возмездия для предателя. Давайте очистим карты от всяких поганцев, чернокнижных и предателей, от плохой энергетики. И начнем. Огонь возмездия для предателя. Здесь мне говорят о том, что вы находитесь под защитой очень сильного ангела-хранителя. Ангела-хранителя в виде предка вашего рода. Этот предок рода, вот душа какого-то предка вашего, помогает вам двигаться вперед и помогает прогонять вот этого поганца. Этот предок рода обращается к вам и говорит, что сколько уже можно, пришло время уже прогнать этого непонятного, незрелого человека, человека-ребенка. Не нужно о нем думать. Не нужно в мозгах прокручивать ту ситуацию, что он станет, наконец-то изменится, станет вам хорошим мужем, хорошим супругом. Этот дух рода говорит, ты уже вообще истосковалась, перекрыла свое солнышко тучками, ты перестала есть, ты перестала за собой ухаживать, ты перестала где-то гулять, путешествовать. Займись, пожалуйста, собой. Займись собой. Я помогу тебе очистить эту ситуацию. Я хочу, чтобы ты улыбнулась, чтобы ты праздновала. Чтобы ты праздновала. Этот предок рода желает сообщить вам о том, что высшие силы, то есть сам Бог Отец, послал уже смертный приговор для вот этого вот вашего предателя. Смертный приговор будет заключаться в том, что этот предатель будет заниматься своими любимыми делами с женщинами. После этого, то есть у него будет очень много женщин, он сгуляется, будет вести развратный образ жизни. Это его приведет к заточению. То есть высшие силы будут пытаться его остановить. Типа, стой, одумайся, не надо тебе столько женщин, выбери одну и живи с одной.
Он, естественно, высших сил не послушается, а потом ему идет болячка. Идет болячка по первой и второй чакре. То есть перекрывается первая и вторая чакра, перекрываются финансы, перекрывается половая функция. Вот эта вот болячка может привести к смерти. Если я сегодня разговариваю тихо, вы на меня, пожалуйста, не ругайтесь, мне просто так удобнее. Дороги с этим человеком у вас разойдутся. И ваша дорога будет светлой, будет чистой. Вам будут помогать ваши духи рода в виде птичек. А этот человек уйдет в свой тупик по легкой добыче. По легкой добыче и по финансовым трудностям. То есть его любимые дела его же и загубят, повяжут по рукам и по ногам. А ведь даже наукой доказано, что если мужчина допускает свою жизнь или окружает себя женщинами развратного поведения, этот мужчина становится бесплодным. Бесплодным в плане финансов и бесплодным в плане половой функции. Это даже науке известно. За войнушки, которые он устраивал, черномагические, садится он в повиновение, связывается по рукам и ногам, перекрываются у него финансы. За то, что вводил вас в треугольник, пытался вас путать. За то, что вел себя как хитрый змей, кусал из-за спины. За то, что этот мальчик незрелый воевал с девочкой. Закрывает его. Садят в душевные терзания. Устраивают ему высшие силы настоящую инквизицию. Вот, огонь. Прям по теме. Это, наверное, тема для вас. Огонь возмездия для вашего предателя. Вот такой вот раскладик получился для пажа чаш. Для, я так поняла, для девушки юной. Может быть, даже вы студентка. Если вы узнали себя, узнали свою ситуацию, отпишитесь, пожалуйста, как у вас проигралось. Пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Давайте смотреть последнего. Это у нас уже умерший человек, который пришел к своей любимой ведающей. Давайте очистим карты от негатива. Приступим. Что вы желаете рассказать про предателя? А он говорит, я не хочу про предателя говорить. Я хочу поговорить о моей любимой женщине. Он говорит, я желаю ей благополучия, и хочу дать какую-то подсказку по поводу работы. Какой-то влюбленный, умерший военный. Прошу любить и жаловать. Он говорит, моя любимая ведьмочка.
Моя дорогая моя женщина, дорогая моя любимая, ведущая женщина, я тобой восхищаюсь. Он говорит, я готов встать перед тобой на колени и любоваться тобой целый день. Обалдеть. А что про интриги, обманы, манипуляции, коварство, воровство? Он говорит, языческие войны, про твои разрушения, про твои выборы жизненного пути, я знаю про твое гадкое, паскудное общество колдунов, которые тебя ненавидят. Но я тебя поддерживаю, я тебя люблю. Если тебе в трудную минуту кажется, что ты умрешь, он говорит, не переживай. Говорит, у тебя от мужиков отбоя не будет. Ни при жизни, ни при смерти. Говорит, если вдруг ты умрешь, я приду тебя первым встречать. Хорошо, давайте посмотрим. Костер возмездия для предателя. Для предателей, которые нападали на вашу любимую женщину, к которой ты пришел. Костер возмездия. Уже хочет говорить. Он говорит о том, что люди, которые нападали на его любимую женщину, очень любили треугольники. Очень любили неразборчивые половые связи. Это их приведет к одиночеству, к душевным терзаниям и к полному падению на дно. Вышли предки рода. Предки рода говорят, что пришло время освободить тебя из заточения и преодолеть врага. Враг будет наказан тем, что ему будет казаться, что он является господином положения, что он такой весь страстный, сексуальный, всеми востребованный парень, и то, что он двигается вперед. То, что он имеет дар, то, что он освободился, то, что он имеет ключи. Но это все приведет к тупику. Поймет он это очень-очень поздно, в конце своего пути.
шабаши, которые собирались против вас, люди, вот, которые шабашили, которые трудились, которые уничтожали сердечную чакру, вот ведущие, любимые женщины этого человека, вот эти вот колдуны за ведущей очень сильно наблюдают. Наблюдают и не понимают, почему же ведущая, вот эта вот женщина, их не берет в свое общество. Почему же она не хочет колдовать вместе с ними? Почему она не хочет ходить с ними на перекрестке? И почему она не желает вступить с ними в какой-то вот коллектив? Почему она не опускается до такого уровня? Они не понимают. Огонь возмездия. Какой огонь возмездия? Я чувствую, что здесь еще что-то есть. Какой огонь возмездия идет? Огонь возмездия идет в виде сущей. В виде сущей, которых они подцепили, когда делали свои черномагические работы с целью возвыситься наверх. Делали что-то через огонь. Возможно, свечная магия. Подцепили сущу. Хотели возвыситься за счет женщины светлой, вот светлой ведьмы. Делали магию. Жгли свечи, жгли костры. И подцепили сущ. Теперь сущ это пожирает их. Дьявол пришел. И говорит, что то, что вы пытались украсть, не получится. Не получится. Эти дела ваши будут бесплодны. Вы будете разочарованы. Так как женщина непростая. Женщина прошла карму рода. Женщина является целителем. Женщина исцелила свой денежный канал. Или женщина уже заплатила, получается, в своей жизни, уже отдала плату своей судьбе. За карму заплатила. Женщина освободилась. Поэтому вас ждет измученное сердце. Все ваши разговоры, наговоры, шепотки, проклятия возвращаются обратно в вашу семью в виде неудачных отношений, в виде безденежья. Если хотели в сокровищницу рода залезть, не получится залезть. Там ключ на замке. Будете наказаны. Тяжким грузом на плечи ляжет. Ваша черномагическая крысятническая войнушка с целью посадить женщину светлую в свои сети закончится очень плачевно. На этом я хочу расклад закончить. Пускай сбудутся все мои предсказания. Очень интересный сегодня получился раскладик у меня на 3 вариантика. У кого проигралось, кто узнал своих родных, кто узнал своих врагов. Отпишитесь, пожалуйста, в комментариях, как проигралось. Также предлагайте свои темы для раскладов. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.